Всем привет! Это новый выпуск на канале Night Shops, и сейчас я вам покажу парочку квартир, которые продаются от инвестора, который в свое время приобретал эти квартиры для сдачи, сделал в них ремонт, определенное время я их сдавал, теперь инвестор хочет переложить средства в другой объект, поэтому квартиры на сегодняшний день продаются. 4 квартиры в одном доме. Это Оникс 15, улица Анапская, дом 25, район Мамайка. 700 метров до моря, по ровной дороге, по облагороженной набережной. Также дом уже 2 года как сдан. Все коммуникации центральные, все работает. Газовый котел, отопление от газового котла. Я сам лично в этом доме прожил больше года, и я могу с уверенностью абсолютно сказать, что никаких проблем в этом доме нет. Здесь есть парковка, здесь есть детская площадка, на первом этаже продуктовый магазин. Сейчас откроется еще аптека на первом этаже. Рядом 2 магнита, один поближе к дому, один через речку. Остановка буквально прям под домом практически, там 20 метров вам пройти до остановки. То есть вся необходимая инфраструктура, все здесь есть, все великолепно, и я считаю, что квартиры достойные. И посмотрите, оцените сами, если вас заинтересует, пожалуйста, обращайтесь ко мне. Продажей этих квартир буду заниматься только я и больше никто. Так, значит, смотрите, это студия, она 32 квадратных метра на 9 этаже из 9, на последнем этаже дома. Здесь вот такой санузел. Достаточно большой коридор, шкаф-купе. Здесь можно очень много всего разместить. И заходим в саму студию. Вот такая кухня. Вполне себе нормальная. Диванчик, двухспальная кровать, столик. И вот здесь комод с телевизором. Висит кондиционер. Вот здесь у нас двухконтурный газовый котел на горячую воду и на отопление. По всей квартире выполнены теплые полы. Соответственно, зимой обогреваться вообще замечательно. Эта квартира на сегодняшний день стоит у нас 4,5 миллиона рублей. Возможно, кто-то из вас скажет, что это дорого, но я объясняю. За последнее время цены в Сочи выросли. Особенно цены поднялись в районе Мамайка. Почему? Потому что здесь есть облагороженная набережная, по которой можно погулять. Здесь в этом году облагородили полностью пляжную зону со всех сторон. Здесь вся инфраструктура есть. Здесь остановки, здесь магазины, здесь небольшой там рыночек такой. Есть балкон. Вот такой балкончик. Он как бы французский, можно его назвать так. Потому что сюда становится только нога. И вот такой вид. Вид, по-моему, вполне себе красивый. Стоит она на сегодняшний день 4,5 миллиона рублей. Плюс есть определенный бонус. Если кому-то из вас эта квартира понравится, но вы захотите внести некие коррективы небольшие, то продавец готов полностью поменять обои в этой квартире, потому что она все-таки сдавалась и немножко, может, где-то уже там пошарпанная. Собственник готов переклеить обои для покупателя. Но в принципе, я думаю, что это даже не обязательно. Квартира выполнена в светлых тонах и выглядит достаточно красиво. Возможно, кто-то захочет просто поменять здесь мебель или чуть-чуть сделать небольшую перепланировку. Вот. По всем вопросам обращайтесь ко мне. Еще раз повторюсь, этими 4 квартирами, которые продаются в этом доме, буду заниматься только я и больше никто. Чуть ниже есть 40 метров полноценная однокомнатная квартира. Сейчас я вам также запущу видео, как она выглядит, но уже без моих комментариев. Это просто будет небольшой обзорчик квартиры. Used to believe we were burning on the edge of something beautiful, selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, Say go through the darkest of days.
Если вас заинтересовало, все мои контакты указаны ниже. Обращайтесь, звоните, пишите в любое время, я вам все подробно расскажу и оперативно можем договориться о просмотре квартиры и быстрый выход на сделку, потому что квартиры нужно продать достаточно быстро. До новых видео.